потому что она пушистая очень. И любит она ходить, то есть ловить мышей. И я люблю с ней играть. С кошкой удобно жить, потому что она не лает, не кусается, не царапается, а просто лежит в себе на кровати и все, и ничего не делает. Собака тоже хороший пес. Она защищает людей, сторожит дом, ну и с ней тоже играть можно. Кошка лучше, потому что ее не надо выгуливать, и она мягкая. Ее можно гладить долго. Кошку проще кормить, потому что просто насыпал, и она идет и ест. Когда кошка вот так бегает за хвостом, я всегда смеюсь. Мне собака нравится, потому что собаку можно выгуливать, играться, мячики кидать. Собака дружелюбная, потому что собака с человеком дружит и его охраняет. Мой кот, когда диван раздвинут, он прячется под диван. Потом мы еще с кошкой и собакой иногда... Кошку мы летом выгуливаем, а собаку во все времена года. Собака. Потому что у меня собака самая смешная вообще. Собаку очень просто кормить, ну, потому что она у нас такая... Вообще, корм только лежит на полке. Закрытый. В полке. Она на стол так залезает, зубами открывает, берет эту зубами, отрывает вверх и себе на пол высыпает. А он вот берет такой, в речку залезает быстро, рыбу там ловит зубами, приносит себе в кастрюлю, как будто все это мне должны. Лучше, конечно же, кошечка. Она очень мягкая и пушистая. Но кошечку не надо выгуливать, потому что она, ну, гуляет только по даче, и дома ей намного лучше. Ну, для меня лучше кошечка. Кошку я люблю, потому что она мягкая, пушистая, нежная. Собака у нас очень строгая, ее боится. Она отпугивает всех больших собак. Она очень маленькая. Собака у меня больше кушает. Она кушает мясо. Лучше они обои, потому что кошка мышек ловит, а собачка дома охраняет. Кошечка, потому что она миленькая, хорошая, ее гладить можно. Потому что собачка не очень такая гавкает, ее надо выводить, рано вставать очень. Кошечка лучше собаки, потому что она дома сидит, с ней можно играть. Я хотел себе завести кошечку, но у мамы и у Гея, и у бабушки. Кошечка или лучше собачка? Кошечка очень ласковая, пушистая и мягкая. Собачка лучше, потому что когда бездомная кошка дает нашей собаке по морде, то собака выбегает и гонит кошку, и кошка боится и сразу на дерево. Я кормлю, покупаю корм, ходим в магазин, берем ее на руки, покупаем корм. Когда она ложена, она ест из крышки корм. Кошка хуже, она всем дает собакам по морде, а большим нет.